Десь далеко війна, земля тяжко здригалась від обстрілів, з автоматом солдат захистив рубежі до останнього пострілу. І в пекельнім бою поклав душу свою за свободу він роду козацького, захищаючи дім і країну свою від народу сусідського братського. Всі люди ми хлопцеві сьому поклонився, він за нас воював, кров свою проливав, життя своє віддав. цій безлузі закалився в огні, Тепер тетерпитий до вічності в камені, його тіло труні ні, жінка в серці. Давайте, все люди в любовь домовимся. Без войны, едно... три на стоянку и без вины в резлагані едности. На развернутую стоянку пол пидай, И молит, чтобы повезло, пластмассовый крестик на торпеде, и Николай угодник рядом с ним, Пароли! и давай, едем и едем, давай, Гарри-гарри, черный дым. Не танкисты, не саперы, мы мы шатеры, и давай мы А грунтовка, а когда и без дорог Машину убиваешь, а потом под ней раком, чтобы не хочет грусть доставить в срок, На древку, как всегда, бронежилетик, А на за спинку рядом с ним, Недобровольные поначалу не вполне. Да, у нас не демониалы, но Скажут офицеры, Что для рабочих сроку надо войне. С сединой на висках, С болью грустной, Печалью в глазах, Вспоминали о павших Братишках в Донецких краях. Первый ребята, за тех, кто пришел. Тост второй выпьем за матерей, за детей и за жен. Третий тост молча выпьем, друзья, за тех, кто погиб. Кто за то не вернулся, кто пули жестоко убит. Им не не надо почета, ни славы, не надо наград. Им бы кто вернул погибших друзей всех назад. Им забыть бы про просвет и всей жизни урок. Только вряд ли поможет кто, даже, наверное, его. на Славянском И про Иловайский котел Закровавленный аэропорт Что держал третий пол Двадцать пятка и многие кто Еще из ребят Выполняли приказ И в земле уж на веки лежат Кто вернулся Уся досі дружало ці, бо ми з тобою добровольці цієї божої чати, цієї Божої чаї. Сьогодні пришуться за нас у цю шалену колонечу, загони смертників лелечі, і котляревський, і тарас, і хай йдуть під три чорти ті, хто відсидяться у скойці, Бо ми з тобою.